Памбочки. Старший тренер команды Бондарь Валентин искал э, э, кормить этот стандарт. Да, Поделились впечатлениями о турнире. Ваша команда очередной раз показала мастер-класс, хорошие матчи, хорошая игра. Ну, великолепная игра, и, по-моему, не ваша лига а уже готова выше. Ну, можно сказать, готова выше. Все зависит от президента. С каждым годом как бы, турниры растут, и в любом случае мы начинали, турнир был, был намного слабее. Сейчас, сейчас он становится сильнее и сильнее. Команды более такие. Вы думаете, нам легко? Нам нелегко в этом турнире было. Мы всего лишь, я скажу, усилились одним игроком. Вот. А так в основном в команде играют именно работники у Кармидерта Стандарта. Поэтому, если будет дальше усиление, будем дальше идти. к Победам. Хотелось бы, конечно, да, попробовать себя в лучшей, наверное, в лучшей лиге, повыше, с командами мастеровитыми, где уже играют мастера, такие там как в эпицентрах, и хотелось. Но у нас э, руководство максималисты, хотим выигрывать, вот. Ну, наверное, <coughs> на следующий год будем пробовать уже дальше. Вот, ну все зависит от этого. Спасибо всем командам. Была бескомпромиссная борьба, но я скажу, что финальная шестерка, ну всего лишь за тур до конца там мы стали чемпионами. Но игры, поверьте всегда интересные, собраны в этой лиге тоже ну, немало известные игроки. Поэтому сами, ну, как бы, команда показывает результат, но самое главное, турниры, ваши именно турниры тоже растут. Поэтому мы растем с ними. Спасибо. Как тренер из команды, ну, изнутри все видите состояние команды, своих ребят, подопечных. Какие минусы есть, какие недоработки есть? Ну, чемпионами стали, но все-таки есть на чем работать. Что хотели бы добавить конечно, в команде? Есть на чем работать, всегда есть на чем расти. Вот. Хотелось бы, наверное, показывать более содержательный э, футзал. Если мы будем его показывать, то, конечно, мы будем играть и в лиге выше. Пока по уровню тех игроков, которые здесь у нас собраны в команде, мы, ну, я скажу, мы Играем в этом турнире. Будет где-то лучше исполнительское мастерство, все будет лучше, будет выше, будем играть в турнире повыше. Хотим уже вас пригласить для чего на Суперлигу, в КФЛ, уже, что вы там с эпицентрами, уже есть такое даже предложение к вам. Вы готовы? Ну, посоветуемся, пора поговорим дальше. И я думаю, я сейчас решение могу принять как тренер. Как тренер хочется играть где-то повыше, да. Но все зависит от руководства. В любом случае поздравляем вас еще раз и всегда рады вас видеть на любом нашем турнире. Спасибо большое, спасибо.